Сделано! Заправляем ярмарочный грузовик. Получилось! Разольем подсолнечное масло в бутылки. Супер! Мы произвели подсолнечное масло. А теперь отмоем ярмарочный грузовик. Молодец! Давай соберем мини-бульдозер. Как держать? Сначала заправим мини-бульдозер. Продолжай! Уберем верхний слой почвы и добавим плодородный грунт. А теперь отмоем мини-бульдозер. Готово! Нужно собрать грузовик с тентом. Вот и все! Сначала заправим грузовик с тентом. Как держать? Установим систему капельного полива. Давай помоем грузовик с тентом. Так держать! Нужно собрать укладчик пленки. У тебя отлично получается! Заправляем укладчик пленки. Так держать! Уложим защитную пленку на почву и сформируем ряды. Нужно вымыть укладчик пленки. Вот и все! Давай соберем трактор с тележкой. Готово! Сначала заправим трактор с тележкой. Готово!
Купим рассаду клубники и погрузим ее в грузовик. Нужно вымыть трактор с тележкой. Так держать. Нужно собрать машину для рассады. Сделано. Сначала заправим машину для рассады. У тебя отлично получается. Высадим клубнику в заранее приготовленные лунки. Нужно вымыть машину для рассады. Готово. Сначала соберем обрезатель усов клубники. Так держать. Заправляем обрезатель усов клубники. Молодец. Подровняем грядки клубники. Нужно вымыть обрезатель усов клубники. Ура! Сначала соберем ярмарочный грузовик. Получилось! А теперь нужно заправить ярмарочный грузовик. Молодец! Соберем спелые ягоды и отвезем их на фермерский рынок. Мы отлично справились. Получились большие и сладкие ягоды. Нужно вымыть ярмарочный грузовик. Ура! Сначала соберем машину мониторинга. Молодец! А теперь нужно заправить машину мониторинга. Получилось! Проверим питательные вещества в почве.